Завел машину и дикий свист. Брат, это крик о помощи твоего генератора. Не жди, пока порвется. Сейчас автодок объяснит, почему это опасно. Если ремень порвется, у тебя пропадет зарядка, руль станет дубовым, а мотор быстро закипит. Ремонт в итоге выйдет в десятки раз дороже. Не вздумай брызгать ВДДшкой, станет только хуже. Проверь натяжку сам, ремень не должен поворачиваться пальцами больше, чем на 90 градусов. Видишь трещины, сразу в утиль. Новый ремень стоит копейки, а спокойствие на дороге бесценно. Услышал писк. Не тяни, загляни под капот. Пиши в комментариях, какой бренд запчастей выбираешь. И подпишись на Автодока, чтобы мотор шептал: